Добрый день дорогие друзья. Сегодня у нас закончил пятую процедуру Максим. Мы работали и духовно, мы работали и телесно. Куда ты обращался до меня? Ну, в клинику до врачей. Клинику до врачей. Что тебе мечей? Что у меня мышцы на спине? Что тебе мысли, а что тебе рекомендовали? М -м не таскать тяжелых. Не заниматься спортом. Не нельзя было не, типа маленький вес. И чтобы равномерно было, нельзя, чтобы перекашивало. Ну, я поставил Ну, он сказал кифоз. Это то же самое, что дать вам мяч и сказать, это, это что? Он сказал, мяч. То есть человек пришел горбатый. Конечно, это кифоз. Что они тебе рекомендовали делать? Рекомендовали? Да. Ну, массажист, один а сказал. Да. Мы убрали кифоз. Кифоз, я сразу вам говорю, кифоз и... убирается легче всего. Сколиоз тяжело перекос. Не всегда. три перекос я уже за три процедуры убираю. Кифот мы убрали за две процедуры. Дальше мы уже работали со всем делом, чтобы он не возвращал. Я из тех докторов, которые говорят, что можно все. И плавание, и качаться, только правильно. Турник, брусики и равномерный вес брать на две стороны. Я разрешаю все. Массаж рекомендую, уже рекомендую. Если получится, приходить на массаж хотя бы там, ну, по 5 массажиков там, каждые три месяца. Для того, чтобы отнимать мышь. Теперь расскажи свое мнение о процедуре. Удивленно больше. Удивлен. Чем? Ну, тем, что вы касаетесь, я не чувствую ничего. Я думаю, вы на молоточком быть будете в итоге. Пришел меня там поклассать, поклассал, я вернусь. Встал уже ровно. Не поклассал. А потрогал. Ну я в том плане. Да, поклакал, это как-то право, я уже далеко не как и давно уже не как доволен ли ты? Ну да. Спасибо. Вам спасибо. Работаем.